Апрель – традиционный сезон субботников, но чище становится не везде. Горы мусора, едкий запах. Мы снова возвращаемся к теме, которую словно залежи отходов не разгрести, не вывести. Очередной разнос региональным операторам устроили на заседании штаба по обращению с твердыми коммунальными отходами при Госкомитете Республики по тарифам. А тема все та же. Время идет, а ВОЗ, то есть мусор, и ныне там. С середины марта почти 350 обращений и жалоб от жителей республики в народный контроль по вывозу ТКО. Это в 4 раза больше, чем за этот же период прошлого года. Утопает в мусоре поселок Аметьево. Уже привыкли к свалкам жителей поселка Мирный. Пластиковые бутылки, полиэтилен и бытовые отходы – все это разносят ветром по периметру Березовой рощи. Контейнеры не вывозятся неделями. Министерство экологии Татарстана бьет тревогу. Нарушения выявляются по одним и тем же территориям, но региональный оператор УК по ЖКХ не спешит исправлять положение или не успевает. Почему рекоператор не справляется со своей задачей? В чем виновата местная администрация и стоит ли жителям взять инициативу в свои руки? Диляра Юсупова прошлась по самым грязным точкам Казани в поисках ответов. Аметьево утопает в мусоре, жители поселка бьют тревогу. И мы вот решили сами проверить, так ли это на самом деле. Вот что мы видим на въезде, обратите внимание. Бутылки, пластиковые пакеты, все это хаотично разбросано по территории. А далее мы просто упираемся в большую свалку вдоль дороги. За что мы деньги платим и что делает управляющая компания? Только деньги собирает. Почему-то всегда отвечаем мы. Вот, мы принесли, мы положили, мы деньги заплатили, и опять мы крайние, мы начинаем здесь самостоятельно убирать в эти контейнеры. Всегда вот так. Всегда. Набирается, всегда так. Всегда, да? Да. Не первый раз это. Всегда так. Люди же вынуждены будут бросать. Вот видите? А вот если проехать чуть дальше, буквально на соседней улице, мы видим вот такую картину. На земле мусора вроде бы нет, но контейнер полностью переполнен. Здравствуйте. Расскажите, что у вас здесь за такая проблема? Переполненные контейнеры, мусор везде валяется, там на въезде. Здесь. Везде и на горе там совсем не убирать. На что малых ставят же. Население тоже большое. Надо побольше контейнер. Раньше вот здесь было тоже. Там оттуда убрали сюда. А домов-то полно. Мы же деньги платим за это. Должны. А сейчас лето. И мухи будут, и все. И вдруг чудо, будто бы услышав чаяние жителей, на горизонте появляется мусоровоз. Переполненный строительными материалами, контейнер влезает далеко не сразу. Это стало основным оправданием рекоператора на совещании Госкомитета по тарифам. Мол, мы не отказываемся вывозить, но только ТКО, а жители вываливают все, что попало под руку. Да еще и эти серые извозчики. Вот уж кто действительно создает мусорный коллапс. Вопросы на заседании породили скорее не ответы, а другие вопросы. Полностью контейнеры были завалены листвой и сухой подкладкой. Что с этим делать? Это кто? УК ЖКХ должен вывозить? Мы должны проводить какие-то разъяснительные работы, ну а администрация для чего? Должен это проводить? Погодите, администрация для чего? Это должно быть совместно. Ну так совместно, как администрация, она что-то сделала для этого? Что получается? Время весенних субботников, а значит контейнеры заполняются быстрее. Рекоператоры либо не в состоянии вывести их технически, либо делают это не вовремя. Как следствие, рядом с законной свалкой вырастает еще одна, хаотичная. Непроходимая, непролазная гора отходов. Мне кажется, тянется до самого леса, наверное. Такая же картина в поселке Мирный. Министерство экологии тут частые гости. Рейды в рамках санитарного месячника скорее формальность. Выезжать приходится каждую неделю. Ведомство выявляет, а вот сделать с этим мало что может. Максимум выписать предостережение.
Данная контейнерная площадка, она у нас не оборудована. Как вы видите, она стоит просто без ограждения, без бетонированной основы. То есть весь этот мусор с контейнерной площадки, он разлетается в березовую рощу. Посмотрите. Отличная природа, да, захламлена у нас мусором. Вот этот контейнер, да, вот если вперед смотреть, он у нас стоит тоже для пищевого обычного мусора. Но туда уже, видите, как мы видим, все что угодно набросали. Там уже рекоператор... Да, конечно, рекоператор не всегда может даже поднять этот контейнер, получается. Он же предназначен совершенно для другого, как говорится, мусора, для других отходов. Вчера я выезжаю, уже они сюда не подъезжают, уже «Газель», значит, это вот на ту мусорку подъехал выкидывать. Если бы нас наказывали там рублем, да, как-то. Наказание – это то, что до сих пор обходит стороной все действия и бездействия регионального оператора. Рублем скорее хотели наказать они, тех, кто не платил огромные суммы за несуществующий мусор. Но не вышло. 7 апреля УК по ЖКХ пришлось приостановить начисление за вывоз мусора сразу в 227 населенных пунктах из 11 районов Татарстана. Людям удалось доказать свою правоту. Теперь в дело вступил и Росприроднадзор. Привлечены к ответственности будут все. В рамках земельного надзора управлением в отношении ООО УК по ЖКХ был предъявлен ущерб. В настоящий момент ведутся судебные тяжбы. Также планируется проведение работ по выявлению юридических лиц, которые осуществляют сброс строительных отходов в контейнеры, предназначенные для ТКО. К этому вопросу также будет привлекаться административно-техническая инспекция администрации города. Министерство экологии шагу не могут ступить по поселку без внимания жителей. Уж очень ждут освобождения из-под завалов. Происходящее многие считают откровенным хамством со стороны УК по ЖКХ. Не приезжают вовсе, на звонки не отвечают. Не будем платить. А зачем нам? Какая разница? Что мы тут на землю кидаем, что это не вывозит? Смотрите, вот женщина идет. Да, весна. Она наводила ремонт. Все отходы свои выбрасывает. А куда она бросит? Конечно, она бросит на эту контейнерную площадку. Просто рядом. Вот, а куда? Не хватает контейнеров, и не только объемы вывозимого мусора, о которых сообщает рекоператор, не совпадает с объемами ввозимого на полигон. По факту намного меньше. Куда девается мусор и за какой объем платят жители? Сам же рекоператор наотрез отказывается признавать вину. За себя уточняют: ответим, исправим, а вот за серых извозчиков увольте. Нету никакой вот административной, грубо говоря, ответственности и заинтересованности органов, да, по наказанию таких там серых возчиков, да. К сожалению, это либо дежурить, либо возить там чаще, да, площадки, стараться там не допускать навалов. Что мы сейчас как бы сделали? Мы перестроили графики по всем проблемным площадкам, то есть они возятся либо 2, либо 3 раза в день. Рекоператору УК по ЖКХ на заседании дали месяц, чтобы устранить недостатки и предоставить фото и видеодоказательства проделанной ими работы. На этот раз к проблеме подошли серьезно, однако все так же сохраняется эффект дежавю. Что-то подсказывает, что это еще не конец. Диляра Исупова, Дмитрий Шлемин, Роман Безменов, 7 дней.